Давай просто поклоняться Богу. Спасибо, Господь. Вот прежде чем я вышел на сцену, Господь мне сказал. He said, governments change. Правительства меняются. People change. Люди меняются. The climate changes. Меняется климат. But I never change. Но я никогда не изменяюсь. I love you now. Я люблю тебя сейчас. I love you forever. Я буду любить тебя также всегда. I will never leave you. Я никогда тебя не оставлю. I will never forsake you. Никогда тебя не покину. Don't leave me. Ты меня, главное, не покинь. I'm for you. Я же за тебя. I'm not against you. Я не против тебя. I will be to you everything you need me to be. И я для тебя буду всем, в чем ты нуждаешься. If you have left me in the past, если бы ты меня оставил в прошлом, come on back. То если ты меня оставил, вернись ко мне. Come home with me. Возвращайся ко мне, к себе домой. I'll take care of you. И я о тебе буду заботиться. The best is yet to come. Лучшее ждет тебя впереди. Let's give the Lord praise and thanksgiving. Воздай Богу хвалу. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank you, Jesus. Спасибо, Иисус. Thank you, Father. Спасибо, Отец. Many healings will take place over the next few days. На этих служениях будет много исцелений. Amen. Amen. Many. Много. Many. Много. More than that. Больше еще, чем ты думаешь. Amen. Еще больше. If you would like to keep your sickness or disease, then you're in the wrong place. Если ты хочешь остаться больным, то ты пришел в неправильное место. Because your sickness is in grave danger. Потому что твоей болезни грозит смертельная опасность. If you want to stay poor, you need to leave now. Если ты хочешь всю жизнь оставаться бедным, уходи отсюда, ты не в том месте. Amen. Amen. Poverty is in grave danger. Нищета находится в смертельной опасности. Amen. Amen. This is the word of God. Вот Божье слово. And this is poverty. И вот где нищета. Hallelujah. Hallelujah. Come on, give the Lord praise. Воздай Богу славу. Before you're seated, I want you to shake hands with at least three people. Прежде чем сесть, пожалуйста, поздоровайся за руку с тремя людьми хотя бы. I want you to say to them. И скажи им. The Lord is good. Господь благ. And His mercy endures forever. И милость Его пребывает вовек. Amen. Amen. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Would you welcome Brother David Ellis to the piano this morning? Пожалуйста, поприветствуйте человека за инструментом, брат Дэвид Эллис. Hallelujah. Hallelujah. I know you all know this song. Я уверен, что вы знаете эту песню. So you can sing along in Russian or English or whatever you want to. Подпевайте на русском, на английском, неважно на каком. Amen. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds your hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder,
your power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. My soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. That God, His Son, not sparing, sent Him to die, I scarce can take it in. That on the cross, my burden gladly bearing, He bled and He died to take away my sin. Amazing grace, oh, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I was lost, but now I am found. I was blind, but now, Savior God, to thee. How great thou art, how great, how great thou. Oh,
Аллилуйя. Спасибо, Господь. Спасибо, Господь. Мой друг Максим. Мой голос на русском. Мы хорошо выглядим? Спасибо. Amen. Amen. Father, we give you praise this morning. Отец, мы сегодня утром хотим воздать хвалу. Thank you for your word. Спасибо за слово твое. We approach it in faith. Мы подходим к слову твоему с верой. We approach your word in great honor and respect. Мы подходим к слову твоему с почтением и уважением. It is the word of the Almighty God. Потому что мы имеем дело со словом всемогущего Бога. Yet we come with a sense of belonging. И мы понимаем, что это и наше слово. You have given your word to us. Ты даровал свое слово нам. We receive it. Мы принимаем его. We thank you for it. Благодарим тебя за него. In Jesus' name. Во имя Иисуса. Amen. Amen. Let's open our Bibles this morning. Давайте to Romans, please, the book of Romans. Пожалуйста, послание Римлянам. And we'll begin in the 12th chapter. 12 глава Римлянам. In our morning sessions, we're going to be talking about faith. Сегодня утром мы будем говорить о вере. And the most important things that we need to know about. Мы будем говорить о самых важных вещах, которые нам нужно знать о вере. You do realize that it is impossible to please God without faith. Вы же знаете, что без веры угодить Богу невозможно. Amen. That puts an extremely high value on faith. Именно поэтому вера настолько важна. If it's that important to God, и если вера настолько важна для Бога, it must be that important to me. Она должна быть важна и для меня. Let's begin asking that question. Давайте начнем задавать этот вопрос. Why is it impossible to please God without faith? А почему без веры угодить Богу невозможно? We're already here in the book of Romans, but instead of chapter 12, let's go back to chapter 4. Простите, давайте вот вернемся к 4 главе Римлянам. Мы уже открыли Римлянам, 4 глава. Verse 16. 16 стих. Therefore, it is of faith, so that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. Итак, по вере, чтобы было по милости, дабы обетование было непреложно для всех, не только по закону, но и по вере потомков Авраама, который есть отец всем нам. Therefore, it is of faith, so that it might be by grace. Чтобы было по благодати и по вере. So what is grace? Что такое благодать? Well, we know for one thing, it is unmerited favor with God. Мы знаем, что благодать — это незаслуженное Божье благоволение, расположение. For years I questioned God, what is faith? На протяжении многих лет я задавал Богу вопрос: а что такое вера? What is grace? Что такое благодать? I know faith is the substance of things hoped for. Я знаю, что вера есть осуществление ожидаемого. And over the years, you've taught me a lot about faith. И на протяжении многих лет Бог учил меня о вере. But what is grace? Но что такое благодать? I know it's unmerited favor. Я понимаю, что благодать — это незаслуженная милость. Give me a working idea and definition of grace. И я просил Бога: дай мне такое определение благодати, но чтобы я понял, как оно все работает. I asked. Я спрашивал. I asked. Я молился. And I asked. И я просил. And I asked. И я просил. And I read. И читал. And I studied. И изучал. And I asked more. И спрашивал Бога снова и снова. I'd say, Lord. Я говорил: Господь. Unmerited favor. Ну, незаслуженная милость. Несравненная. I know that. Я это знаю. I kept asking. Я все спрашивал и спрашивал. And suddenly, и вдруг, after all those years, прошло столько лет, I ask again. Я снова задал этот вопрос.
Give me a working definition of grace. Но каково определение благодати? Вот чтобы это определение работало. What does it mean to you? Что это такое для тебя, благодать, Господь? And he said, и он сказал, grace is my overwhelming desire to treat you as if sin had never happened. Благодать — это мое огромное желание обращаться с тобой так, как будто ты ни разу в жизни не согрешил. Amen. Like it had never happened. Как будто не было греха никогда. Like the devil had never gotten involved. Как будто дьявол нигде не вредил. That's good news. Вот благая весть на самом деле. That's why it's so important to God. Поэтому благодать настолько важна для Бога. Without faith, there's no grace. Если нет веры, не будет и благодати. And grace is his ultimate idea for you and for me. Благодать — это главное, что у Бога есть для нас с тобой. Amen. Amen. No faith? Нет веры? No grace. Нет благодати. Amen. Amen. All right. Ну хорошо. Are you still with me? Вы меня слушаете внимательно же, да? Okay, let's go to the 12th chapter then. Теперь Римлянам 12 глава. Romans 12:3. Римлянам 12:3. For I say, through the grace given unto me to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God has dealt to every man the measure of faith. По данной мне благодати всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать, но думайте скромно, по мере веры, какую каждому Бог уделил. Now you do realize that when he says every man, that means men and women too, right? Написано каждому, вот слово каждое включает в себя и мужчин, и женщин. Amen. То есть равноправие полов в этом стихе мы находим. Come on, ladies. Женщины, вы согласны с равноправием right. полов в Библии? There are male tigers. Есть самцы тигры. There are female tigers. Есть тигрицы самки. But they're all tigers. Но они же тигры, и мальчики, и девочки. There are male men and female. Есть мужчины и женщины. They're all men. Но все люди. Mankind. Есть человечество и тут right. и мужчины и женщины. All right. Согласны, he has да? dealt under every man among you Он the measure of faith. Каждому уделил меру веры. Now. Let's look at 2 Thessalonians. 2 Фессалоникийцам, пожалуйста. 2 Thessalonians chapter 3. 3 глава 2 Фессалоникийцам. Verse 2. 2 стих. That we may be delivered from unreasonable and wicked men, for all men have not faith. И чтобы нам избавиться от беспорядочных и лукавых людей, ибо не во всех вера. Well, now wait a minute. He said there's been a measure of faith given to every man. Мы только что прочитали, что каждому дана мера веры. But all men have not faith. Но оказывается, не у всех есть вера. Well, which is right? А где же правильно написано? Both. И там правильно. He said, let's see, but. Let me read that whole verse again. Еще I say through the grace given unto me to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly according as God has dealt to every man the measure of faith. По данной мне благодати каждому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно, но думайте скромно по мере веры, какую каждому Бог уделил. When you look in the first chapter of Romans, the 7th verse, we see to whom this letter was written. Мы можем здесь вот в первой главе Римлянам прочитать, кому это письмо вообще было предназначено. To all that be in Rome, beloved of God, called to be saints, grace to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Всем тем, кто в Риме, благодать Божья от Иисуса Христа. Всем, кто собран там. So, born again people have the faith of God inside their spirit being. Внутри каждого рожденного свыше ребенка Божьего есть вера. Внутри каждого. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Let's look in. Let, let,
Let's look in the 11th chapter of Mark. Давайте Марка 11 главу откроем. You can't study faith without reading Mark chapter 11. Нельзя изучать веру, не прочитав то, что написано в 11 главе от Марка. Jesus is the author of our faith. Ибо Иисус начальник нашей веры, то есть он начинает нашу веру. So it's important to see what Jesus had to say about our faith. Иисус автор нашей веры, говорит о вере, и нам важно знать эти слова. After all, the faith that we have is the same faith that Jesus had. Ведь вера, которая дана нам, это та же самая вера, которая была у Иисуса. I remember when I first found that out. Я помню, когда я в первый раз это понял. It was astonishing to me. Меня это просто потрясло и поразило. Everything Jesus did while he was on the earth, he did it by faith. Все, что Иисус делал, находясь на земле, он делал это по вере. Now, how do you know that? Откуда мы знаем об этом? The Scripture says, the Bible says, he perfectly pleased God. В Библии написано, что Иисус угодил Богу во всем. It didn't say he just pleased him; said he perfectly pleased. Написано идеально во всем, во всех деталях Иисус угодил Богу Отцу. It's impossible to please God without faith. А без веры угодить Богу невозможно. So everything he did it by faith. То есть все, что Иисус сделал, он делал это по вере. Amen. And what affected me so deeply was to realize that what he was doing on the earth, he did with the same faith that's on the inside. И вот что меня на самом деле коснулось, все, что Иисус делал на земле, он делал это с той же самой верой, которая вложена внутрь меня. Well, I don't know, brother Copeland. Ой, ну не знаю, брат Копланд. I just don't think I have enough faith for this. Вот у меня не хватает веры для всего этого. You don't know what kind of problems I have. Вы не знаете, брат Копланд, с какими я проблемами сталкиваюсь. You just don't know. Вы не знаете. You just don't understand. Вам не понять меня. I'm just doing the best I can. Я стараюсь изо всех сил. I just don't have enough faith. И я не знаю, как вот это с верой вообще. Really? Правда? You've got the faith of Jesus, and it's not enough. Внутри тебя та же вера, которая была у Иисуса, и тебе ее не хватает? Yes, it is. Она внутри тебя, ее хватает. You have already believed for the biggest miracle on earth. Ты уже уверовал в самое большое чудо из всех, которые происходили на земле. You believed for the rebirth of your human spirit. Ты уверовал в то, что твой человеческий дух возродился. The most impossible thing there is to completely change a human being. Самое невозможное, что только может быть, это полностью изменить человека. Amen. Amen. And you've already believed for that. А ты уже в это веришь, что это возможно. Amen. Amen. It's the same faith God used to create the heavens and the earth. В тебе та же самая вера, которую Бог использовал, чтобы создать небо и землю. Oh, but he's bound to have more faith than I do. Но, наверное, у Бога все-таки больше веры, у него другая, да? No, he gave you his faith. Но он вложил в тебя свою веру, внутри тебя его вера. Well, then what's wrong? Так что же не так? Oh, that's what we want to talk about. Вот об этом мы и будем говорить. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Mark chapter 11. Марк 11 глава. Verse 22. 22 стих. Jesus answered, saith unto them, Have the faith of God. Иисус отвечая им говорит, имейте веру Божью. For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Итак, имейте веру Божью, ибо истинно говорю вам, если кто скажет горе сей, поднимись и ввергнись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам ему, будет ему, что не скажет. Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe you receive them, and you shall have them. Потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве с верой, верьте, что получите и будет вам. And when you stand praying, forgive if you have aught against any,
that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses. И когда стоите на молитве, прощайте, если что имеете на кого, чтобы и ваш Отец Небесный простил вам согрешения ваши. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. We all start at exactly the same spiritual level. Каждый из нас начинает на одном и том же духовном уровне. The new birth that I received is exactly the same new birth that you received. Ты получил то же самое рождение свыше, которое я получил. Amen. Amen. I can't think more highly of myself than I should think. И я не должен думать о себе более, чем должен думать. Yeah, but brother Copeland, your faith works and mine doesn't. Ну вот, брат Копланд, у вас вера работает, а у меня что-то не очень. The difference is development. Разница в том, как мы с тобой развиваемся. The difference is growth. Все зависит от того, как ты растешь. In fact, let's go back over to 2 Thessalonians. Пожалуйста, снова 2 Фессалоникийцам. Notice in 2 Thessalonians. 2 Фессалоникийцам. In the very first chapter. В первой главе. Look at the third verse. Третий стих. We are bound to thank God always for you, brethren, as it is meet, because that your faith grows exceedingly. Всегда по справедливости мы должны благодарить Бога за вас, потому что возрастает вера ваша. Now he's talking about faith growing. Он говорит о том, что вера возрастает. All right. We were there, we read this in the fourth chapter of Romans. Let's go back over there and look at that again about Abraham. Снова вернемся в Римлянам 4 главу и прочитаем то, что написано об Аврааме. Look in the 19th verse. 19 стих. And being not weak in faith, и не изнемогши в вере, being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. И он не помышлял, что тело его почти столетнего уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении. So now, being not weak in faith. Он, будучи не слабым в вере, он не поколебался. So faith can be weak. Он не изнемог. Если написано, что не изнемог, значит, вера чья-то может устать, вера может изнемогать. Verse 20. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. 20 стих. Не поколебался в обетовании Божьем неверием, но прибыл тверд в вере, воздав славу Богу. So we start out with exactly the same measure of faith. Вот что важно понять. Каждый из нас начинает с одинаковой верой. Now it can become weaker. И вера после этого может либо ослабевать. It can become stronger. Или становиться сильнее. It can grow. Вера твоя может либо расти. Now let's go over then to Matthew 14. Матфея 14, пожалуйста. 14th chapter of Matthew, and let's look at the 31st verse. Матфея 14:31. This is the incident where Jesus called Peter, and he came out of the boat. Это вот тот момент, когда Иисус сказал Петру пойти по воде, и Петр пошел. Verse 28. 28 стиха. Peter answered him and said, "Lord, if it be you bid me to come on the water." Петр сказал ему в ответ: "Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде." Lord, if it be you. Господь, если это ты. Well, what's he going to say? It's not me. А что Господь скажет? Это не я? No. Ну нет, конечно. If it be you, bid me come. Если это ты, повели мне. All he said was, come. А Иисус просто говорит: иди. Amen. Amen. Remember, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ты же помнишь, что вера от слышания слова Божьего. Amen. Romans 10:17. Римлянам 10:17. I'm getting a little ahead of myself here, but I can hardly wait. Я немного забегаю вперед, но мне так хочется все это донести до вас. Bid me come if it be you. Если это ты, повели мне прийти к тебе. Come. Иди. Faith came. Вера пришла.
The faith was in the word come. И вот вера содержалась в этом слове иди или приди. Words are spiritual carriers. Слова являются сосудами, которые несут что-то духовное. Spiritual container. Контейнеры или сосуды, которые несут что-то духовное. Words can carry faith. И либо слова приносят веру. Words can carry fear. Либо страх. Words can carry encouragement. Слова могут принести ободрение. Words can carry doubt. Или сомнение. Amen. Amen. There are words that can be completely empty. Есть слова, которые абсолютно пустые. They have just mean nothing. Есть слова, которые люди произносят, они вообще ничего не значат. And no, I won't go there yet. Пока не будем забегать вперед. Amen. Amen. So was Peter walking on the water? Итак, Петр пошел по воде? No. He's walking on the word come. Он пошел по слову приди. Amen. То есть под его стопами было слово. Peter didn't have the power to walk on water. У Петра самого по себе не было силы и власти пойти по воде. But faith connected to the power. Но пришла сила вместе с верой. Amen. Amen. And he walked on the water by faith. И Петр верой пошел по воде. Now faith is a spiritual force. Вера является духовной силой. It's a detectable force. И эту силу можно распознать, ее можно определить. Now let's look in Mark chapter 4. Пожалуйста, Марка 4 глава. Now there, wait a minute. Подождите, I got ahead of myself. Let's go back to verse 31 in Matthew 14. Снова Матфея, простите, вернемся. Матфея 14. Matthew 14. Матфея 14. And verse 30, when he saw the wind boisterous, he was afraid and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. С 30 стиха. Но Петр, видя сильный ветер, распугался и начал тонуть, и закричал, Господи, спаси меня. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said to him, O you of little faith, wherefore did you doubt? Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему, маловерный, зачем ты усомнился? Now here is little faith. Смотрите, мало веры. We have found strong faith. Мы уже говорили о том, что вера может быть много, она может быть большая. We have found weak faith. Может быть, мало веры, она слаба. Now we have found little faith. Вот маловерный. Mark, what does it say? We'll go Mark. Let's go Mark for chapter 4. Марка 4 глава. Mark chapter 4. Марка 4. And let's look at the 40th verse. 40 стих. Verse 37. В 37-м. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship so that it's now full. Написано, и поднялась великая буря, и волны били в лодку, так что она уже наполнялась водой. He was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow, and they woke him and said to him, Master, carest thou not that we perish? А Иисус спит на корме, у него подушка под головой, они его будут и говорят, Учитель, Господи, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем? He arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. И он встал, запретил ветру и сказал морю, Умолкни, перестань, ветер утих, и сделалась великая тишина. And he said unto them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? И сказал он им, Так что же вы так боязливы, у вас что, нет веры? Now here's no faith. Вот вообще нет веры. Еще один случай. Либо сильная вера. Weak faith. Либо слабая. Little faith. Либо мало веры. And no faith. А бывает, что вообще нету. So here we've seen it all over the map. То есть разные бывают уровни веры. Well, yeah, but now, Brother Copeland, I may be one of those that my faith just won't grow. Брат Копланд, ну я вот из тех, у кого вера, ну никак не хочет расти. Может быть, говорите вы. Really? Да, правда. Мама. Ой-ой-ой. How did you become so strange? А как ты стал таким странным человеком? No, your faith will grow. Твоя вера будет расти. Amen. Amen.
Thank you. Спасибо, Господь. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank you, Father. Спасибо, Отец. Pray with me just for a moment. Давайте помолимся. I could go two, three different ways here, and I'll need the right one. У меня есть 2-3 направления. Я хочу выбрать правильное направление для проповеди. Thank you, Father. Yes. Yes. Matthew chapter 4. Матфея 4 глава, пожалуйста. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Тогда Иисус введен был духом в пустыню для искушения от дьявола. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward hungry. И постившись 40 дней и 40 ночей, он напоследок взалкал, проголодался. When the tempter came to him, he said, "If you be the Son of God, command that these stones be made bread." И приступил к нему искуситель и сказал: "Если ты сын Божий, скажи, чтобы камни сии сделались хлебами." And he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God." Но он же сказал ему в ответ: "Не хлебом единым будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих." Now notice here that Jesus is comparing physical food to spiritual food. Смотрите, Иисус связывает духовную пищу с физической. This is extremely important. И это очень важно. You are a spirit. Ты же дух. You don't have a spirit. У тебя не так, что есть дух. You are a spirit. Ты являешься духом. You have a soul. И у тебя, у духа, есть душа. Your soul is part of your spirit. Твоя душа – это часть духа. Your soul is made up of your mind, your will, and your emotions. И у тебя в душе есть разум, воля и эмоции. Your mind and your will and your emotions are not spiritual forces. Разум, воля и эмоции – это не духовная сила. They're spiritual in their nature. Они по природе своей духовны. Потому что нельзя физически пощупать разум или волю, они духовны по своей природе. Но ты состоишь из трех частей. Like, ты такая сложная система на самом деле. Now, in the days of computer technology, that makes a lot of sense. И вот сейчас, когда у нас есть компьютер, мы понимаем, как работают сложные системы. You have a computer. То есть там интегрировано несколько частей. Есть компьютер. You have three different systems. Три разных системы, может быть. That need to mesh together. Которые вместе должны работать. If they're not meshing together, they're not working correctly. И если нет координации между ними, если они не работают вместе, они не будут правильно работать. And the whole machine is based on all three systems. И работа машины зависит от работы нескольких систем или трех систем. Spirit, есть дух, soul, есть душа, and body. И есть тело. Everything God created, He created to require nourishment. Все, что Бог создал, Он создал все таким, что все нужно подкармливать или питать. То есть все созданное Богом нуждается в подкормке. Every living thing. Все, что живет, нужно кормить. Bugs have to eat. Нужно даже насекомых кормить. Жучков, паучков. The grass needs nourishment. Трава нуждается в питательных веществах. Trees need nourishment. И деревья нуждаются в питательных Every веществах. Every living thing requires nourishment. Все, что живет, требует питания, нуждается в питании. Without nourishment, that living thing cannot produce its main drive. Если нету питания, то что живет, не может существовать и сделать то, что призвано сделать. The physical body requires nourishment. Физическое тело наше требует питания. That's what Jesus was talking about. Иисус об этом говорит. So the spirit requires nourishment. И поэтому твой дух требует, чтобы ты его питал, ему нужно питание. The intellectual part requires nourishment. Твой разум требует подпитки. Or the soul. Душа требует подпитки. All right. The physical body takes in physical food and produces a physical
force. Наше физическое тело, мы кушаем, физическую пищу принимаем, и получается физическая сила. That physical force is called strength. И благодаря тому, что мы едим, у нас есть физическая сила. Strength is measurable. И силу можно измерить. There's either no strength, либо силы нет, weak strength, либо ты слаб и силы мало, growing strength, либо сила твоя растет, and strong, или ты силен. Amen. Amen. Now that strength can be exercised and consumed. И силу можно развивать и употреблять, применять ее в чем-то. This weighs almost nothing. Вот эти часы почти ничего не весят, очень легкие. But you do this enough times. Но если ты много раз будешь вот это движениями делать, you're gonna have to eat sometime. Придется же остановиться, чтобы покушать, да? No larger than this is, it will eventually expend all the physical force you have. И если ты будешь достаточное количество движений делать, то ты все силы можешь на это истратить, на это движение. Амин. У вас есть дети? How many of you have children? У кого есть дети? Поднимите руку. Gloria and I have three children, and we have 10 grandchildren, and we have 6 great-grandchildren. У нас с Глорией трое детей, 10 внуков, and 6 grandchildren, you said, и 6 six внуков и внучек уже, да. Yeah. Okay. Now, every one of those children, when they were very, very small, had all the equipment. И все эти дети, даже несмотря на то, что они были маленькими, малюсенькими, внутри них уже было вложено все, что нужно. Same amount of bones. У них кости были такие же, как у всех. Same amount of muscles. У всех мышцы были. Worked the same way. Все у них работало, как у всех. But couldn't even walk. Но они ходить еще не могут, а уже все есть. Same measure. И та же самая вера, та же самая мера. It needed to grow. Та же самая мера в них была, которая должна была развиваться и расти. Amen. You have the same measure of faith as God. Пойми, в тебя вложена та же вера, которая есть у Бога. Now let me ask you something. Хочу задать вопрос. Come on. Yes, sir. Those of you that have children, do you enjoy your children being weak? Вы получаете удовольствие, когда ваши дети слабаки? Вам нравится, когда слабые дети? Of course not. Ну, нет, конечно. Is it your desire to deprive them of food so they can stay weak? У вас когда-нибудь возникало желание не докармливать детей, чтобы они были слабыми? Of course not. Ну, конечно, нет. God is the ultimate good father. А Бог наш самый благой отец. For he is good and his mercy endures. Он благ и милость его пребывает вовек. Amen. All weakness came from sin. Слабость приходит из-за греха. Listen carefully. Послушай внимательно. All sin and human suffering, sickness and poverty came because of satanic hatred for the human race. Все грехи, все страдания, все проблемы людей, вся боль появилась из-за того, что сатана ненавидит людей. All of it. Все это плохое из-за сатаны. None of it came from God. От Бога не приходит ничего плохого. God is not the author of sickness. Бог не является автором болезней. He does not make people sick. Бог не посылает людям болезни. That's good news. И это хорошая, это благая весть. If God was going to make you sick, how would he do it? Как бы Бог мог послать тебе болезнь? Ну вот как он это вообще мог бы сделать? А? First place, where would he get it? Где бы он взял эту болезнь? There's not any sickness in heaven. Потому что на небе болезни нет. Where would he get it? Да где Богу найти болезнь? He would have to get it from the devil. Богу пришлось бы дьявола просить, дай мне болезнь для них. Amen. Amen.
Well, the devil doesn't have anything God wants. И у дьявола нет ничего такого, что Бог бы хотел у него взять. But now think about it. How would, if I was God, если бы я был Богом, and I wanted to make Paul sick, how would I get the sickness to him? И я бы захотел, чтобы Павел заболел. Ну как бы я мог наслать на него болезнь? What would be my connection? Ну вот как бы я мог это сделать? Am I going to put my hands on him? Я положу на него руки. If I put my hands on him, it'll heal him. Если я Бог, и я положу на него руки, он получит исцеление. А не Remember, болезнь. I'm God here, I'm Jesus. Я же Бог, я Иисус. If I put my hands on и him, если it'll я heal him. Чего-то или кого-то прикасаюсь, приходит исцеление. Am I gonna speak it on him? Может быть, я скажу ему, болей. He sent his word and it healed. Но написано, что он посылает слово свое, и слово его исцеляет. Oh, I know. He'd get the devil to do it. Ага, дьявола надо подослать. No. О, нет. The devil is self-employed. Дьявол работает сам на себя. Amen. Amen. Acts chapter 10. Деяния 10 глава. How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good, healing all that were oppressed of the devil. Как Бог духом и силою помазал Иисуса Христа из Назарета, и он ходил благотворя, исцеляя всех, кто был болен. Everybody Jesus healed was oppressed of the devil. Все, кого Иисус исцелял, страдали из-за дьявола. Amen. Amen. God has never oppressed anybody. Бог никому не посылает болезней. Amen. Amen. Oh, glory to God. Слава. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Now. Thank you, Jesus. Спасибо, Иисус. So now we've established this fact that this physical body must be nourished with physical food. Итак, мы с тобой определили, что наше физическое тело нуждается в физическом питании. It must be nourished in order to produce physical strength. Чтобы была физическая сила, нужно кушать. Now the soul must be nourished with intellectual food. А душу надо питать интеллектуальными знаниями. This is intellectual food. Вот Библия, Божье слово, это интеллектуальная пища. The renewed mind is the mind of Christ. И обновленный разум – это разум Христов. Amen. Now, the mind feeds on intellectual food and produces a strength called willpower. Разум питается интеллектуальной пищей и появляется сила воли. Amen. Amen. Now the spirit man. И духовный человек. The spirit feeds on spiritual food. Духовный человек, твой дух должен питаться духовным хлебом. Not religion. Не религией. The word of God. Божьим словом. Are you with me here? Ты со мной? Ты согласен? The word has had religion made out of it. И слово является тем местом, где религия берет свое питание также. Christianity is not a religion. Но на самом деле христианство это не религия. It's had religion made out of it. Кто-то превращает христианство Christianity в религию. Is God and his family. Кто-то извращает христианство, но христианство на самом деле это Бог и его семья. Amen. Give the Lord praise. Воздай Богу хвалу. Praise God. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. So, итак. The spirit man must be fed. Надо духовного человека своего кормить. Now what happens when you feed on the word of God? А что происходит, когда ты питаешься Божьим словом? Faith cometh. Приходит вера. Amen. Amen. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Вера от слышания, слышание Божьего слова. Yeah, that. Вот да, как он сказал. So now you can see the comparison with the spirit and the body. Вот связь, параллель проводится между телом и духом. Spiritual force or strength is called faith. Духовная сила носит название вера. Amen. Amen. Now, you could have
A very well-fed body. У тебя может быть очень хорошо накормленное или даже раскормленное тело. Good diet. Может быть хорошее, здоровое питание. I mean, good diet. Вот хорошо ты питаешься. No junk. Не ешь никакую плохую еду. Good diet. Хорошо питаешься. But no exercise. Но не занимаешься спортом. You're still not healthy. Ты не здоровый человек. Amen. Amen. You follow me now? Вы понимаете, о чем речь? The same thing's true with your spirit. Точно так же с нашим духом. What happens if you just eat and eat and что будет, если ты будешь только кушать, and no exercise? И никаких упражнений физических? Fat. Будешь толстеньким. Amen. Glory to God. Слава Богу. But a good diet, но когда ты правильно питаешься and good exercise, и еще занимаешься спортом, means healthy. Тогда будешь здоровым. Can I go ahead and do that now, Lord? Yeah, I'll go ahead and say this now, and we get to it later. Я вам скажу сейчас кое-что. There is more than just being healthy. Есть кое-что еще помимо просто здоровья. Good diet. Как правильное питание. Good exercise. Занимаешься физкультурой. But then there comes the step beyond just normal exercise. И потом есть что-то помимо просто упражнений. Три, четыре, пять, шесть, семь, два. What am I doing? Что я делаю? I'm building the body. Я свое тело созидаю. I'm not just feeding it. Я не просто кормлю. I'm not just exercising. Я не просто занимаюсь физкультурой. I'm building it. Я его строю. Building it up. Я его строю. Now is coming strong faith. И вот это сильная вера. Речь идет о сильной вере. Not just healthy. Не просто быть здоровым. But strong. Но накачать веру свою надо. Amen. So how do we go about doing that? А как накачать веру? He that speaks in an unknown tongue edifies himself. Тот, кто говорит на незнакомом языке, назидает себя. Amen. Amen. That word edify is the Greek word edifice. Вот это греческое слово назидает, edifice. To build up. Строить. Let's consult with our Greek scholar. Спросим у специалиста по греческому. Now, you can correct me if I'm wrong. Поправьте меня, пастырик, если я не прав. A Greek-speaking person that has a dead battery in the car charges it. Right? Вот человек, например, грек, который говорит на греческом, и у него в машине разрядился аккумулятор. Ему надо зарядить аккумулятор. He needs to build up the battery. Ему надо как бы накачать аккумулятор или заняться назиданием, то есть здесь лингвистический вопрос, да? So he's using the same Greek word as in 1 Corinthians chapter 14. И он использует здесь то же самое слово, которое в 1 Коринфянам 14 главе. To build up. А, назидать. Jude 20. Или зарядить. Иуда 20 стих. Building yourself up, praying on your most holy faith. Назидая себя на своей святейшей вере, молясь Духом. In the Holy Ghost. Молясь Духом Святым. Amen. Amen. Good food. Хорошо питаешься? Spiritual exercise is acting on the word. А как ты занимаешься духовной физкультурой? Поступая по слову, ты накачиваешь себя духовно, свои мышцы духовные. So the well-fed spirit. Ты должен кормить свой дух. The acting on the word spirit. Ты должен поступать по слову. Now I'm not just a bodybuilder, I'm a spirit builder. Я не просто культурист, я накачиваю свой дух. Amen. Amen. That was weak. Как-то слабо вы говорите аминь, не накачиваю. Amen. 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 Thank you, Lord. Спасибо, Господь. All right. Now then, итак, glory to God. Слава Богу. Faith then is an issue of the heart. Вера связана непосредственно с твоим сердцем. This is a spiritual force. Вера является духовной силой.
It comes out of the reborn human spirit, not out of the head. Вера рождается в возрожденном духе, не в голове. Вера в обновленном духе. Amen. Amen. Let's look in Mark chapter 16. Марка 16 главу давайте откроем. Verse 15. 15 стих. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всякой твари, всякому творению. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. These signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, they'll speak with new tongues. И уверовавших будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов и будут говорить новыми языками. They shall take up serpents. If they drink any deadly thing, it'll not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. И будут брать змеи. Если что смертоносное выпьют, не повредит им. И будут возлагать руки на больных, и те будут здоровы. Now all of those are supernatural signs. Все это сверхъестественное. And all following the born again believer. И все эти чудеса идут за человеком, который рожден свыше. There's not anything in those verses that say anything about an apostle or a prophet or evangelist or a pastor or a teacher. Здесь не написано, что все эти чудеса будут у апостолов, пророков, учителей. Talking about believers. Речь идет просто о верующих. Amen. Amen. So a person, for instance, that is a pastor has certain gifts of the Spirit that equip someone to be a pastor. Например, у какого-то человека, который призван пастором быть, у него есть определенные дары, которые позволяют ему быть пастором. I'm called and minister in the office of the prophet and the teacher. Я призван быть пророком и учителем. So there are certain spiritual gifts that are equipment to help me. Walk in that office. И Бог дал мне определенные духовные дары, которые являются снаряжением для меня, чтобы я мог нести это служение. But that's not talking about this. Но здесь, в этих стихах, речь не об этом. Amen. Amen. You can expect as a believer, ты, будучи обычным верующим, если ты рожден свыше, ты верующий, ты имеешь полное право возлагать руки на больных и ожидать, что они будут здоровы. Иисус так сказал. Исцеляющая сила Божья внутри тебя. Now, we must get that healing force out of here and into и надо сделать так, чтобы исцеляющая сила внутри тебя начала приходить к кому-то. Now somehow Dmitry has to receive that force. А Дмитрию надо найти способ принять эту силу. Because even if I, as a believer, and I believe and have faith in the name of Jesus. И если я верующий, я верю в имя Иисуса. Amen. Amen. And I believe what Jesus said. Я верю во все, что Иисус говорит. Upon whomsoever I lay my hands, they will recover. Если я на кого-то возложу руки, они будут здоровы. So my faith is active. Моя вера действенна. I believe what Jesus said. Я верю в то, что сказал Иисус. I believe it in my heart. Я верю в это в своем сердце. I don't have to figure it out in my head. Мне не надо головой что-то додумывать. I believe it in my heart. Я сердцем в это верю. Why do I believe it? А почему я в это верю? Because Jesus said it. Потому что Иисус так сказал. Amen. Amen. I believe it. Я верю. So when I lay my hands on this man, that healing power is going to flow. И когда я возложу на него руки, эта исцеляющая сила потечет. Yeah, but Brother Copeland, what if it doesn't? Брат Копланд, а что если не потечет? Now see, you're not ready. Ты не готов. Because you don't believe it. Потому что у тебя нет веры.
But you continue to read that verse of scripture. Ты постоянно перечитывай эти стихи о вере. You continue to confess that with your mouth. Продолжай вслух говорить эти стихи о вере. I have faith in that name. Я верю в его имя. I know the power of the name of Jesus. Говори, что у меня есть вера в силу имени Иисуса. No devil can stand up against it. И никакой дьявол не сможет противостоять мне. No sickness nor disease can stand up against it. Никакая болезнь, ничто и никто не остановит меня и его силу. I believe it in my heart. Я верю в это в своем сердце. And I say it with my mouth. И я говорю об этом вслух. Во имя Иисуса. Now you just continue to feed that into your faith. Продолжай кормить и питать свою веру. And there come that moment. И наступит момент. How do I know? Как об этом надо узнать? Faith cometh. Но ведь написано, что вера от слышания, вера от слышания, вера приходит. Когда ты слышишь, приходит вера. There's no such thing as faith that doesn't come. Нет такого, чтобы говорить Божье слово и вера не пришла. Faith comes. Вера приходит. Amen. It has to come. Она обязана прийти. Because the word of God said. Потому что в Божьем слове написано, что от него приходит вера. But now somehow, even if I lay my hands on this man, and my faith is working. Если я возлагаю на Дмитрия руки, моя вера действует. I can't force it into him. Я не могу навязать ему свою веру. You remember when Jesus was in his own hometown? Помните, когда Иисус был в своем родном городе? And the scripture said there he could do no mighty work. И в Писании написано, он там не смог сотворить никаких чудес. It didn't say he wouldn't. Не написано, что он не захотел. Написано, не смог. Why? Почему? Because of their unbelief. У них там не было веры. Amen. Amen. Now just a note. И хочу заметить. Unbelief is not non-belief. Неверие на самом деле таковым не является. То есть неверие это не неверие. It is impossible for you or me or anyone else to believe nothing. Невозможно, чтобы ты или я или какой-то человек вообще ни во что не верил. That's a human impossibility. Но невозможно сие. You're a believer. Ты во что-то все равно доверишь. Now you may be believing the wrong thing. Может быть, ты веришь во что-то неправильное. But you're a believer. Но ты все равно верующий во что-то неправильное. You believe all day long. Ты целый день во что-то веришь. You walked in this church today believing that seat would hold you up. Ты сегодня зашел в этот зал и сел на это место, веря, что тебя выдержит это кресло. Now that's natural human faith. Это обычная человеческая вера. Any human being that has the right capacity to think has natural human faith. У любого человека, у которого хоть мало-мальски работает голова, у него есть какая-то вера. There's things you have to believe in order to live. И для того, чтобы жить, вообще надо во что-то верить. Natural human faith is what keeps you out of the street. Ты, потому что у тебя есть обычная человеческая вера, ты не носишься по улицам. You know. And at least you believe that a moving car will kill you. Потому что у тебя есть вера, что машина, которая движется, может тебя сбить и убить. Ты же в это веришь? You better believe that. Лучше верь в это. And stay out of the street. И не вставай на дороге у машины. Не стой на дороге. But that's not supernatural. Но это не сверхъестественная вера. That's natural human. Это обычная человеческая вера. The born again believer has the faith of God. Но у верующего, рожденного свыше, есть вера Божья. When that faith is functioning in him, и когда эта вера действует и в нем, and functioning in me, и во мне, it is like, how can I? Thank you. Yeah. Спасибо, Господь. Say, David, how was that? How did the Lord say that the other day? That like when I laid hands on you, it came right out of my spirit. И когда я молился за тебя, Давид, недавно, да, Бог что-то сказал. And
Yeah, that's what it was. Yeah, thank magnet. You. Magnet. Let's say that he has on a metal cap. Ну, предположим, что на пасторе Дмитрии железная шапка надета, ну или кепка железная, шлем, I have каска. On a magnet glove. А у меня металлическая магнитная перчатка. Those two forces will draw one. И, конечно, металл притянет к себе магнит, или магнит притянется к металлу. His faith. Его вера. Drawing my faith. Возьмет у моей веры. My faith drawing his faith. Моя вера притянется к его, и его вера притянется к моей. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Не могу отлепить, да? Отлепил. Amen. Amen. But you see the illustration. Но вы понимаете, да, вот этот пример, иллюстрацию? And it, force flow. Потому что когда есть и там вера, течет сила. Now think about when God created all material things. И вот подумай о том, что Бог сотворил весь материальный мир, окружающий нас. The scripture said he created them from a force that you cannot see. И в Писании написано, что он создал все силой, которую нельзя увидеть. He didn't create it out of nothing. А Бог не просто из ничего-то. He created it out of something you can't see. Все сотворенное сотворено из чего-то, что нельзя увидеть было. Amen. Amen. How did he release it? А как Бог высвободил эту силу? Words. Словами. Words. Он говорил. Thank you, Lord. Yeah, спасибо, Господи. I'm going to use as an illustration. I'm going to use the force of fear. И я для иллюстрации хочу поговорить о страхе. Сила страха. People are very aware of fear and have a sense of understanding about it. Люди хорошо понимают, что такое страх. Fear is faith. Страх тоже является верой. What you and I know as fear was originally Adam's faith. На самом деле то, что нам с тобой известно как страх, было верой Адама. When he was disconnected from God, когда он потерял связь с Богом, he was immediately connected to Satan. Он сразу получил связь с грехом. God is a spirit. Ведь Бог дух. Satan is a spirit. И сатана дух. No human being is sovereign. Нет человека абсолютно независимого и суверенного. We have to have a spiritual lord. Каждому из нас нужен духовный хозяин. And there's only two available. И есть только два духовных властелина или хозяина. Jesus Christ of Nazareth, либо Иисус Христос из Назарета, or Satan. Либо сатана. Only two available. Только два. There's no in between. Никого нет больше. So what was his faith was twisted. И вера Адама была искажена, исковеркана. Where faith connected to God, the moment that Adam disobeyed God, 180-degree change. Та вера, которой Адам был связан с Богом после прегрешения, была разорвана, и он развернулся на 180 градусов. Faith вера became fear. Стала страхом. Now think about fear. Подумай о страхе. Think about fear of a dangerous animal. Представим о страх перед каким-то животным свирепым. Fear of that animal is faith in its ability to harm you. Страх перед животным чем является? Уверенностью в том, что это животное может тебя покалечить, поранить. That's what fear of a disease is. И вот точно так же работает страх перед болезнью. The more afraid you are of a disease, the more faith you have in it. Чем больше ты боишься какой-то болезни, тем больше твоя вера в силу этой болезни. If you were to mention cancer to a person that never heard of cancer, если ты произнесешь слово рак и человек никогда не слышал о том, что существует рак, what's cancer? Он скажет, что такое рак? I never heard of cancer. Я не слышал о раке.
Что такое рак? Is it something you eat? Это то, что ты кушаешь, ешь? I don't know. Ну, не знаю. But now, well, let me tell you what cancer is. Я объясню тебе, что такое рак. Cancer starts with malignant cells. Рак начинается с повреждения клеток. And then, and then, and then. И на клеточном уровне and then, распространяется, and then, and then. И вот так растет. Oh. Faith. Вера от hearing. In this case, fear. Страх также приходит от слышания. Satan is the author and the source of fear. Сатана является автором и тем, кто дает страх. So он источник страха. Fear comes by hearing. And hearing by the lies of the devil. Страх приходит от слышания и от слушания лжи дьявола. How is fear released? А как страх начинает действовать? Now remember, fear is a spiritual force. Ведь страх является духовной силой, точно так же, как и вера. All spiritual forces are released in words. Любая духовная сила начинает высвобождаться, когда ты произносишь слова. Faith is released. Then words and corresponding action. Вера начинает действовать, когда ты говоришь и поступаешь по вере. Amen. Amen. Same with fear. Точно так же и со страхом. Faith always calls things that be not as though they were. Вера всегда называет несуществующее как существующее. Isn't that what the fourth chapter of Romans said about Abraham? В 4 главе так написано об Аврааме. It said Abraham, like God, calls things that be not as though they were. Написано, что он подобно Богу почитал несуществующее существующим. That's what Mark 11:23 and 24 is Mark, all about. Mark 11:23-24 там об этом речь. I believe, I receive. Я если верю, я получу. Now I can be thinking, I believe, I receive. Я буду думать, я что, я думаю, я верю, получу, получу, верю. Nothing happens until I say. Ничего не произойдет, пока ты не скажешь вслух. Jesus said, "Whosoever shall say, Иисус сказал, кто скажет горе, поднимись и вернись в море. But listen now. Послушай. And not doubt in his heart. И не усомниться в сердце своем. But believe. Но будет верить. Believe what? Верить во что? Believe that Jesus is Lord? Верить в то, что Иисус Господь? That's good, but that's not what this is talking about. Конечно, хорошо, нужно в это верить, но не об этом речь. This is talking about believe that those things which you say will come to pass, then you will have whatever you say. Речь о том, чтобы ты верил, что сбудется по словам твоим, и если веришь, что сбудется, вот тогда сбудется. Well, I just don't see what my saying would have anything to do with anything. Ну как то, что я говорю, может на что-то повлиять? Кто-то думает. Now you're trying to believe it with your head. Ты, если пытаешься головой верить, то никак не повлияет. How many of you in this room believe that you could buy a ticket, get on an airplane, and go somewhere? Кто из вас верит, что можно купить билет на самолет, сесть на самолет и куда-то улететь? Вера в это есть? You don't have to understand how to start the engines. Тебе не надо знать, как заводить двигатели у самолета. You don't have to be an aircraft mechanic. Тебе не надо быть механиком, работающим с самолетами. You don't have to understand the hydraulic system. Тебе не надо понимать, как там все устроено в самолете. You don't have to understand the nav systems. Тебе не надо знать, как навигация устроена. You just go buy the ticket. Просто покупаешь билет. And do what the people tell you to do. И делаешь то, что тебе говорят, следуешь инструкциям. Amen. Amen. Now that's one level of knowledge. Это определенный уровень знания, один уровень. But you can grow. Но ты можешь вырасти. I soloed in 1961. You mean started singing? Soloed. Flew by myself. Я в 91-м году начал сам водить, сам летать за штурвалом. I've been flying airplanes ever since. И я с тех пор могу летать за штурвалом самолета. Amen. Amen. Now, the airplane works the same. И все самолеты работают одинаково. The difference is your knowledge and mine. Разница в том, что я знаю больше тебя.
In fact, и на самом деле, if you don't know how to fly, you need me or somebody like me to fly you over there. Если ты не знаешь, как сидеть за штурвалом самолета, как управлять самолетом, тебе надо, чтобы кто-то, как я или другой пилот, сел за штурвал и доставил тебя куда нужно. Huh? Правильно? Но тебя же это не останавливает. Тебе ничто не мешает научиться летать. Аминь. Ты тоже можешь научиться управлять самолетом. Do the same thing I can do. Ты можешь научиться делать то, что я умею делать. Но ты не научишься тому, что умею я, не начав делать то, что делал я. Аминь. Let me put that another way. Позвольте, я объясню по-другому. Here is a person that is this wide. Например, человек вот такой ширины. Here is another one. А здесь this wide. Еще такой широкий. Here is another one even wider. А здесь еще that. Один еще шире. They all got that way the same way. Они все растолстели, делая одно и то же. Одинаково, да? No difference. Нет никакой разницы. Do we agree so far? Вы согласны с тем, что я говорю вообще? Let's say this one over here decides I've had enough of this. А предположим, вот здесь стоит кто-то и говорит: так, все, с меня хватит. I'm changing. Я буду меняться. By the power of God, I'm changing. Благодаря силе Божьей я изменюсь. Straightens out their diet. Он перестает есть неправильные вещи, начинает кушать. Gets in a good exercise program. Начинает заниматься физкультурой, ходить в тренажерный зал. Committed to God. Посвящает себя Богу. There is no way that body won't come down. Обязательно сбросит вес. Amen. Amen. Now here's this guy over here. А здесь вот такой очень широкий. I wish I looked like that. Говорит, ой, я бы хотел так выглядеть. Oh God, make me look like that. Боже, сделай меня таким худеньким. I wanna look like that. Я хочу быть таким. I wanna go from here to here. Я хочу уменьшиться в размерах. Okay. Хорошо. Change your diet. Перестань есть то, что ты ешь. Do I have to? Да, правда, так надо, да? Yeah. Да. Yeah, you do. Да, надо перестать питаться, как питался. If you're gonna go from here to here, yes, you do. Чтобы похудеть, надо перестать есть то, что ты ел. Amen. Amen. If your faith is gonna go from here to here, и чтобы твоя вера выросла, there's some things you're gonna have to stop doing, and some things you're gonna have to stop. Есть вещи, которые тебе надо перестать делать, и есть вещи, которые тебе надо начать делать. Amen. But there is no such thing as it not working. Нет такого, чтобы не сработало. Let's close with this. Давайте вот чем завершим. You're there in the book of Romans, look in the third chapter. А Римлянам третья глава, пожалуйста. Romans chapter 3. Римлянам 3. How are we doing on time? Yeah, we're doing good. How are we doing, Pastor, on time? Okay. Romans 3. Римлянам 3. Look in the 27th verse. 27 стих. Where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works? No, but by the law of faith. Где же то, чем бы хвалиться? Уничтожено. Каким законом? Законом дел? Нет, но законом веры. The law of faith. Есть закон веры. If it's a law, it works the same way every time. Любой закон каждый раз действует одинаково. Результат от действия любого закона всегда одинаковый. Amen. Amen. If it's a law, it's predictable. Если есть закон, его можно предсказать, и последствия его действия можно предсказать. When you operate that law, the law operates. Когда ты применяешь закон, закон действует. This
is the beginning of all spiritual knowledge. Вот с чего должно начинаться любое духовное знание. Of course, it's the beginning of all physical knowledge also. И любой физический закон в физическом мире действует именно так же. The difference is you can see physical things, разница but you can't see spiritual. Что действие физических законов ты можешь сразу увидеть физическими глазами, а духовных не сразу. Amen. Amen. Now, 8th chapter of Romans. Восьмая глава Римлянам. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Someone has had a chronic cough. У кого-то хронический кашель был. It's become very, very discomforting. И вам уже просто трудно жить было с этим кашлем хроническим. I just heard the Lord say that cough is healed right now. Господь мне сказал, вот сейчас он исцелил твой кашель хронический. Amen. Take your healing. Принимай исцеление. Принимай исцеление. Someone was just healed of stomach ulcers. У кого-то язва желудка исцелена, только что язва. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Слава Господу. Eighth chapter. Glory to God. Слава Господу. Someone's right ankle was just healed by the power of God. У кого-то щиколотка вот здесь исцелена и голень. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Eighth chapter of Romans. Римлянам 8. Someone left a sick child at home, and when you get home, that baby will be healed. У кого-то из вас ребенок дома и он болеет. Вы приедете домой, он будет здоров. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Let's look at Romans 8:2. Итак, Римлянам 8:2. Now, what brought all that about? А что это такое было? Faith has been coming. Смотрите, вера приходит, да? Faith is coming. Вера приходит. There's another stomach problem that's been. У кого-то еще проблемы с желудком, прямо сейчас вы получаете исцеление. Amen. Amen. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Verse 2. Второй стих. Romans 8. Римлянам 8:2. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Вера от слышания и слышание Слова Божьего. That's the only way it comes. Вот откуда, это единственный источник веры, слышание. Now you hear all kinds of stories. Ты можешь услышать разные истории. Well, Brother Copeland, now here's what I believe. Брат Копланд, вот во что я верю, вот как я считаю. I believe that faith comes from very traumatic experiences. Я верю, что вера придет только если ты испытал что-то трагическое. Big bad problems. Что-то плохое в твоей жизни было, тогда есть вера. Well, if that was true, everybody in this room would be a spiritual giant. Если бы это было так, то все бы в этой комнате, в этом зале были духовными великанами. Amen. Amen. It's what you do in that trial that makes the difference. Разница в том, как ты ведешь себя, когда сложности приходят. Amen. But faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Вера от слышания и слышания Божьего слова. Amen. So. We know that faith comes. Мы знаем, что вера приходит. The elements of the law must be accurate. И все составляющие закона должны действовать. You cannot make tea with dirt. Ты не можешь взять кусок грязи с земли и заварить чай, используя грязь. You make tea with water. Ты берешь правильные компоненты, воду и завариваешь чай. That's really deep, isn't it? Глубокое познание, правда? But my point is, if you put dirt in the teapot, you're never going to get a cup of tea. Если ты грязь нальешь в чайник, ты оттуда не получишь чашку чая. Why? Почему? Dirt won't boil. Потому что грязь это не заварит чай. But if you have the pot. Но если есть чайник. You have the water. Есть правильная вода. And you have the flame. И есть огонь. Put the pot and the water on the fire. Ставишь чайник на огонь. There's no such thing as water that won't boil. Нет такой воды, которая бы не закипела на огне. There's no such thing as water. Но нет такой воды, которая бы на огне не закипела. It will boil at different temperatures. Какая-то вода на этой температуре закипит, какая-то на этой.
Amen. Amen. At sea level? Если выше, ниже уровня моря, от этого зависит. 100 degrees? Где-то при 100 градусах. 212 Fahrenheit? Ну, 100 градусов по Цельсию, 220 Фаренгейт. Есть закон. At 5,000 feet? Если ты поднимешься выше уровня моря, там на 2500 метров, it takes less temperature to boil the water. Там при меньшей температуре закипит вода. It is so predictable, you can figure out exactly what temperature the water will boil at 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 feet. И все настолько предсказуемо, ты можешь заранее с уверенностью, если у тебя есть эти знания, ты знаешь, на какой высоте относительно уровня моря, при какой температуре закипит вода. How do I know this? Откуда мы все это знаем? Either one or two ways. Есть два способа. I either put the water on the fire and checked the altitude and found out for myself. Либо можно поставить чайник на огонь и проверить, на какой ты высоте относительно уровня моря, самому проверить. But I can't do that with something spiritual. Но с духовным миром так не получится. I can't see it. Я же не вижу физическими глазами духовный мир. So I have to depend on someone smarter than me. Я должен здесь полагаться на кого-то, кто умнее меня. But now I don't have to do that where boiling the water is concerned. И уж когда речь идет о том, чтобы вода закипела, ну, может быть, ты и не будешь так все проверять и измерять. After all, на самом деле, the good professor here, есть профессор хороший. Amen. Amen. He is a scientist. Он ученый. He wrote a book. Он написал книгу. He did the experiment. И он проводил эксперименты. And he certified. И он все это доказал. So all I have to do, все, что мне нужно сделать, is read his book. Прочитать его книгу. Amen. Amen. Та-да! Бу-бум! The creator of the universe wrote down the laws so we can use them just like he does. Творец всей вселенной записал все законы, чтобы ты пользовался ими так же, как он сам ими пользуется. Amen. Amen. But you have to believe Но the book. Нужно верить в то, что написано в этой книге. Don't put dirt in the teapot. Не надо заваривать чай, используя грязь. Put water. Водичкой чистой и заваркой. That's what the professor said. Профессор же так сказал. Somebody shall hear. Кто-то скажи аминь. Hallelujah. Hallelujah. Let's stand and give Давай the Lord praise and thanks. Поднимемся и воздадим Богу хвалу. Glory to God. Слава Господу. Glory, glory, слава, glory, слава, glory, слава, glory, слава, glory, слава. Glory, glory, glory. And I'll close it with this. Я хочу в завершении. Remember, faith always calls things that be not as though they were. Всегда помни, что вера называет несуществующее как существующее. The Bible says, в Библии написано, by his stripes ye were что healed. Ранами его ты уже исцелился. Amen. Amen. Yeah, but brother Maxime, I'm not healed. See this? Да, брат Максим, у меня здесь, видите, вот болит. The Bible says you are. В Библии написано, ты исцелен. Yeah, but I'm not. Но я вот что-то нет. But the Bible says you are. Но ведь в Библии написано, что ты исцелен. Well, I know the Bible says that. Я знаю, что в Библии написано. But I'm not. Но я болею. I have not yet decided to believe what the Bible says. То есть ты еще не принял решение верить в то, что написано в Библии. Whatever this is, какая бы ни была проблема, is not the truth. Вот та болезнь, которая есть у тебя, она не является истиной. This is merely a fact. Болезнь — это просто факт. This is the truth. А вот это истина. This fact
has no power in it. Факт сам по себе не обладает никакой силой. Unless you apply power to it. Ты сам можешь наделить факты силой. What do you mean by that, Brother Copeland? О чем вы говорите, брат Копланд? Well, I want to tell you something. Я вам хочу рассказать. See that right there? Видите, вот здесь у меня. They told me that's incurable. Мне сказали, что исцеление никогда не получу, никогда не смогу выздороветь. I can't get rid of it. Не могу избавиться. It'll be there as long as I live. Пока я на этой земле, болезнь эта будет со мной. It's incurable. Нельзя ее исцелить. Even God can't heal it. Даже Бог не сможет исцелить. Now you have added the power of fear to that. It will get worse. Вот ты этот факт болезни наделил силой страха, и тебе будет еще хуже. Why? Почему? Because you applied a spiritual law. Потому что ты задействовал духовный закон. You know, I just every winter I get sick. Вы знаете, the children get sick. Каждую зиму я болею. Семья болеет. Дети. Каждую зиму мы болеем. It's been that way for 40 years. Уже 40 лет каждую зиму мы с друзьями, да, нет, мы болеем. And I believe it's never going to change. И никогда это не изменится. See, I told you. Я же говорил, тебе будем болеть. Here's what most people do. И вот что делают большинство людей. I believe I'm catching the flu. Верю, что заболеваю. I believe. Я верю. I'm taking. Верю, значит, ты берешь. The flu. Ты принимаешь эту простуду. Sweetheart. Дорогуша. You already got it. Ты уже имеешь. Why? Почему? You took it. Ты взял и принял. Amen. Amen. What's wrong with this? А что в этом плохого? Что здесь не так? Glory to God, I'm healed. Слава Богу, я исцелен. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Glory to God. Слава Господу. I refuse sickness or disease to come in my body. Я не принимаю болезнь, in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, I receive my healing. Я принимаю I receive the word of God. Я принимаю Божье слово. I receive it by the power of the Spirit of God. Через силу Духа Божьего. Now what happens when you resist the devil? Что происходит, когда ты противостоишь дьяволу? Убег. Flee! Он убегает. Huh? Submit yourself to God. Подчинись Богу. Resist the devil. Противостань дьяволу. And he will flee from тебя. He will. Убежит. He will. Убежит. He will. Он обязательно убежит. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh my my. The truth истина will change изменит the fact. Любые факты. One spiritual law taking authority over another. Этот духовный закон из этой книги победит любой другой закон. Amen. This spiritual law supersedes this one. Духовный закон, который содержится в Библии, превосходит силу любого другого закона. All sickness is a spiritual thing. Любая болезнь духовна по природе. Authored by spirit. Она из духовного мира. Amen. Amen. But this spiritual law. Но вот этот духовный закон в Библии will destroy this. Разрушит любую другую силу. Come on, give the Lord praise. Воздай Господу хвалу. Come on, Paul.